селочку. Это была осень 2012 -го года, то есть осеннюю посевную мы провели этой селкой. Ну, простота настройки нравится, если ее понимать, эту селку, раз выставляешь, а потом можешь поменять, то есть с этим проблем нет. Посеяли мы нее примерно не знаю, 700 осенью. Ну вот и сейчас вот на днях буквально я был в поле, ну и после всходов. Нигде не было у нас ни одного просева на этой селочке. Так, Если поля достаточно большие, хотя бы даже берем там, 50 от 50 гектаров, селка, конечно, идеально. Тут проблем с этим нет. Мюхолод не у нас два мехолода. Один а, уходит 50 один а 8390. Вот новый будет расход. Ну, по-моему, тоже что, наверное, литров до 6, если я не ошибаюсь, у нас mm -hmm. получалось. На этом новом тракторе расход меньше, чем на том. Я даже пытался когда-то и посчитать, но это было... Это было на культивации, по-моему, на 8% у меня получилось. Ну, мы сеяли исключительно в дневное время, не стал я ночью. Ну, у нас спешки, во-первых, не было, а во-вторых, я считаю, что ну, без надобности не стоит. Ну, это это рекордная она для нас. Но 85 гектаров мы могли сеять. За, за да, ну вот он пока ее там помазал, грубо говоря, там 8,5 он или до темна. Ну, это сентябрь месяц, там, наверное, да, 49 скажем так, да, до, до, до 8, 85 гектаров он сеял. Тут Селка хорошая, она такая, и компьютер там серьезно, то есть эту, тоже надо отметить, что габаритные у нее хорошие размеры. А что касается ширины там по трассе, то есть с этим проблем нет. Ну да, тут загрузка, конечно, вообще простая, вообще. Ну, да, мы даже в этом году там, осенью были такие дни, там пару дней, когда не хватало сотрудников, один человек. То есть и тот трактор, который прицепом привез удобрение, и тот, который Камазом привез семена, один человек подъезжал. Один был на, на самом тракторе, на сейлке. то есть, третий человек, ну, выгнать транспорт на поле и забрать. А это все они делали сами. И, что касается э, в сухих условий, да, там проблем нету, она лезет. Есть, на, на, ну, по краю поля, как обычно, накатанная дорога, там есть или что-нибудь. Вот дискатором прошли, это не дисковая барана крупная, а дискатор. Насколько он там смог, разбил, и то ну, это селка лезет, то есть, Сходы получились, дождик пошел одинаково, что там, что там. Вот смотрите, вот если будет э, сырой пар, сырая земля, ну, да. но это будет пар, без почвенных остатков. Uh -huh. Она будет сеять. Вот uh -huh. так, я доволен, конечно.